много нынче в памяти потухло, а живет безделица, пустяк, девочкой потерянная кукла. На железных скрещенных путях над платформой пар от паровозов низко плыл, равнину хотя. Теплый дождь шушукался в березах, но никто не замечал дождя. И шло, но шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды полные, внезапной, жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушки. И толпа к посадке, торопясь, куклу затоптала у теплушки в жидкую струящуюся грязь. Маленькая смерть не поверит, и разуки не поймет она, да хоть этой крошечной потери дотянулась до нее война.